читаю стихи. Не отвлекайтесь, ради Бога, на сбивчивость строк. Веселитесь и вин не гнушайтесь тех, что ценят за давнишний срок. Говорите, шепчали громогласно, я, простой приглашенный поэт, вам читаю стихи. Как прекрасно! Разомлевший воскликнет эстет и заплачет, и слезы размажет, тут же песню затянет не в лад. Кто-то в угол брезгливо укажет, где читаю про осень и сад. Я читаю стихи, приглашенный, полунищий, но модный поэт, именинника взгляд отрешенный, говорит, не видать мне монет. Кто-то просит блатное и с матом, ну а я про любовь, про цветы, черт с ним с барином в фраке богатом, мне в диковинку дни нищеты. Я читаю про весны и снеги, и про дом в окружении берез, замечая, как полные неги чьи-то очи влажнеют от слез. Не для денег читаю, поверьте, не разжиться стихами вовек, чтоб в угарной гульбе, в круговерти, кто-то вспомнил, что он человек. Я читаю, и в зале притихли, позабыв про банкет и еду, я читаю о том, что отвыкли быть самими с собою в ладу.